嗯。 Ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не пога, ще буде гаразд. Ла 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 лала, лала, хвоє Божа. стоять для победного. Нам нужно стоять для победного. И я уверен, что добро всегда будет до Бог. И что право, когда человек прав, это дает огромную силу, чтобы взять в руки, взять в руки свою судьбу, взять в руки судьбу своей страны, своих детей, своей собственной. И я уверен, у нас все получится. Я горжусь своей Родиной. Я горжусь своим прекрасным крестным народом. И я уверен, we use it the beauty of this country is breathtaking the landscape the beautiful churches but nothing compared to the undeniably deep

A right to a democracy. And I want you all to know that your struggles and your fight is not going falling on deaf ears, that you are being heard. The world will hear you. Все, что здесь происходит сегодня, за последние дни и недели, и будет происходить. За этим следит мир. И мы услышали, Нас слышит, у нас видит весь мир. Я вам скажу честно, я был очень... Я хочу, чтобы вы знали, что я стою the country of ukraine as in its entirety reflects the beauty the true beauty of the ukrainian people keep fighting i love you all i want to say that the world hears us and i support this peaceful democratic movement and i am sure that my support will also give you strength because really, единственная сила, и я уверен, что мы здесь будем до победного. И я уверен, что страна получит то, чего она желает. Украинский народ получит то, чего украинский народ желает. Победа будет за нами. Я вам признаюсь, я удивлен, смел, сегодня, поскольку она также наблюдала за тем, что происходит через интернет и новости, которые она получила в Соединенных Штатах так как, к сожалению, наша мирная демонстрация была Беркутом Естественно, наше право было, наше право хотели удержать, демонстрировать, хотели удержать это силу воровства, насилие. Этот путь неправильный. Мы украинцы, этого не заслуживаем. Мы великая держава, и мы это еще докажем. После того, как я увидела все эти снимки, все, что происходит, тут сложная ситуация. И, конечно же, она сказала, Володя, я хочу приехать в Украину. Я хочу поддержать. Я оставляю свои дела. И я хочу, чтобы вы все видели, что мир смотрит за нами. Мы не одни. Мы не одни не только в Украине, мир с нами. И я уверен в нашей победе. Мы добьемся того, чего мы хотим. Мы добьемся демократии. Мы добьемся свободы свободы права. Мы победим. Слава Украине! Молодец! Молодец!